начался процесс пробуксовывания резкого. Мы, в общем-то, выявили основные причины, и они не особо отличаются от тех причин, которые мешали и ранее проведению АТО. Это, во-первых, в общем-то, непонятное еще наличие политической воли в проведении операции, второе, отсутствие взаимодействия между подразделениями силовиков. К этому еще можно добавить что возникают вопросы к процессу обеспечения силовиков на местах. Это уже касается вообще довольно-таки тактических моментов локальных. Ну, допустим мы помним был случай на днях отравления на блокпосту наших военнослужащих, когда мы начали выяснять в общем-то причину этой ситуации. Оказывается достаточно слабо работает система логистики, то есть обеспечение талового обеспечения наших войск, которые действуют в зоне проведения операции. Я думаю, что эти проблемы как раз могли бы решаться более эффективно, но это уже вопросы именно к руководителям силовых ведомств. Что касается основных причин, то тут опять-таки мы так до конца и не увидели какого-то разрешения на применение оружия в каком-то адекватном порядке. То есть на данный момент мы, в общем-то, наблюдаем, что силовики по-прежнему не имеют возможности активно противодействовать даже нападению на себя, на базовые лагеря, на подразделения, которые совершают марш и так далее. Но это, конечно же, абсолютно неправильно. К сожалению, мы не слышим ответы. То есть власть по-прежнему декларирует, что АТО проводится, заявляет о каких-то там успехах, о постановке каких-то целей и задач. Но, насколько мы знаем, с среднего и вашего уровня офицерского, то эти приказы до них доходят в несколько, скажем так, извращенном порядке, опять-таки без, без конкретики. Тогда как Любые силовые подразделения должны четко понимать и порядок применения оружия и, в первую очередь, задачи и цели, которые перед ними ставятся. Этого, к сожалению, мы не наблюдаем. Это тем более странно, что если раньше украинская власть могла списывать такое в общем -то, отсутствие четкой политической воли на то, что существует угроза вторжения России, сейчас мы прекрасно понимаем, что первое, есть дата 9 мая. На 9 мая мы ожидаем, мы, ну, в общем-то, спецслужбы в том числе, силовики в том числе тоже прогнозируют резкое увеличение активности пророссийских сил. То есть, если мы сейчас, то есть, украинские силовики сейчас не решат эту проблему, не, по крайней мере, не локализируют и не нейтрализируют основные пророссийские террористические группировки на востоке и на юге, то уже 9 мая можем ожидать другого, более кровавого сценария. В общем-то, страшно себе представить, какие масштабы это может приобрести.